Избавиться от кашля поможет самое элементарное народное средство, которое готовится из шишек хвойных пород. Всем здравия! С вами Магия трав. Собираем шишки весной, предварительно их ополаскиваем, разрезаем и укладываем, желательно в керамическую емкость. Вот такой вид они имеют. Теперь мы засыпаем без всякой варки, засыпаем сахаром. Не жалейте сахара, в зависимости от сочности шишек. Будет много жидкости, а может быть и мало жидкости. Это уже как получится. Вот в таком виде накрываем и оставляем в темном месте, пока не пустит сок. Когда активно начнет выделяться сок, его просто соливаем и получаем вот такое вот средство против кашля. Применяем его дважды в день по чайной ложке.